добрый день, Председатель Совета Кировоградской областной организации ветеранов Украины. Ефименко Василий Константинович. Очень приятно, Василий Константинович. Сегодня в Кировоградской области, по нашему мнению, состоялось достаточно значительное событие. Это учредительная конференция партии пенсионеров Украины, на которой был избран новый председатель областной организации. И вы были присутствующи на этой конференции. Как вы оцениваете это событие? Какие вы видите перспективы партии в Кировоградской области и в Украине в целом? Ну и вообще, каким образом вы видите Ваше сотрудничество, ваша ветеранская организация областной э, с областной организацией партии Пенсионеров Украины? Ну, во-первых, я считаю, что это знаменательное событие в жизни э, и вообще общественности Кировограда, потому что, по сути дела, хотя она была зарегистрирована, но ее не видели, партию Пенсионеров. В настоящее время, я надеюсь, что ее увидят. Нам очень приятно, что эту партию возглавил известный у нас человек, бывший председатель областного совета, с которым мы многие годы сотрудничали, Я его знаю лично, он меня тоже. Он член нашего совета. Вот. И я думаю, что в дальнейшем мы найди, найдем очень много общих вопросов, сотрудничества и взаимодействия, прежде всего, в интересах старшего поколения. А так как в нашей организации есть представители всех Категории по сути дела незащищенных, ветераны войны, ветераны труда, ветераны воинской службы, люди похило хиловику, как по закону нас, и афганцы, и чернобыльцы, и дети войны. Всего у нас 235 с лишним тысяч человек. И когда появилась партия, которая главной целью ставит вопросы социальной защиты этих людей и этого поколения, то, я думаю, мы найдем очень много общего и много полезного сделаем для наших ветеранов. Да, я согласен, Оля, сегодня такое время, когда мы видим, какие принимаются на государственном уровне законодательные акты, когда э, те э, люди, которые на сегодняшний день э, больше всего обделены в обществе, да, и э, вниманием со стороны государства, и государство продолжает, э, так сказать, э, решать проблемы э, финансово-экономического характера за счет этих людей, э, вот, то, наверное, тут действительно вот это объединение усилий, которые вы планируете, ветеранская организация и э, Кировоградская областная организация партии пенсионеров в лице Николая Михайловича будут очень полезны, актуальны. Вот, и хотим пожелать вам успехов на этом поприще. Вот, и те цели задачи, которые вы перед собой ставите, чтобы они были достижимы, вот, и реализованы. И всяческих, просто чисто человеческих хороших вам пожеланий. Спасибо. Спасибо, Спасибо вам.